резорте звали все Андрея Маша. А проблема, он еще не достроен. Мы на Мальдивах! Да? да. это то же самое, что фото. Это главная достроительность всех Мальдив. Прикольно было бы с акулами поплавать. Бы да, так, да. все, этот момент я уже не пропущу. Страшный капец. Лики как можно есть? было потеряться на острове шириной 300 метров?

Хочу на берег океана, хочу любви, а без облана. Блин, видишь, это все маленькие острова, которые и внешние, но маленькие внутри. Хочу я счастья, да побольше. Хочу на берег океана, хочу любви, а без облана. Хочу веселья подольше, хочу я счастья, да побольше. мы выходим с аэропорта. Прикольно. Вышли с аэропорта и сразу в море. То есть океан. Сейчас мы идем на наш транспорт. Мальдивское такси – это гидросамолет. Поездка на нем стоит от 200 долларов. Мы выбрали спидбот. Добраться на нем с острова на остров удобно и сравнительно недорого. Мальдивы ⁇ это государство, которое живет на сотнях маленьких тропических островов. А большая часть его площади ⁇ это океан. Это мост с аэропорта в Мале. Забегая наперед, скажу, что наш медовый месяц пройдет полностью без алкоголя, так как на местном острове употреблять его запрещено. Если поймают местного с бутылкой, он может получить 25 лет заключения. Если поймают туриста, его просто депортируют. Мы находимся сейчас на острове Мафуси. И вот это вот сатуя, это центр этого острова. С одной стороны у нас тюрьма, метров 500, может даже 400. И с другой стороны наш отель на таком же самом расстоянии. То есть получается, здесь все люди живут на расстоянии. там до 500 метров от центра города. Мы зашли в Мафуши Скул, по диском все, куча надписей полезных. Классы на улице вон, вот там есть компьютерный класс. Вот футбольное поле, волейбол, столик. У нас красят бордюры в белый свет, а здесь в зеленый. Маша решила уйти с PCI, Мафуши Скул. Она уже подала сюда резюме. Так что нодим мы не возвращаемся. Мальдивская бабулька. А это детский сад на острове. Прикольно. рестораны на острове это такие вот пластиковые стулья с зонтиками. А что это за фреш? Я не знаю, название. Насколько... А теперь подходим к главной достоверности нашего острова. Такого острова. Это главная достоверность всех Мальдив. Мафурская тюрьма. Самая большая тюрьма на Мальдивах. А ты есть У него есть номера. Сидим на тюрьму. Вот полицейский участок на острове. И полиция, походу, ездит на скутерах. Тут есть футбольное поле. Местные вечерами играют в футбол. Очень любят футбол. Еще на острове есть мечеть. Магазинчик Тут находится местная больница Мы еще сюда вернемся И напротив есть даже аптека Слушайте, у них даже есть скорая помощь При том, что здесь можно Добежать с нашлепками До конца острова За 5 минут У них даже есть скорая помощь Это заправка походов яхт 1005 литр по-нашему это где-то 18 гривен а это маша моя жена на этом острове даже есть банк пройду то же самое что по там не вот один конец, Вы вот второй конец. Как авторит. можно было потеряться на острове шириной 300 метров? Я 50, спрашиваю, 250, сори. Я спрашиваю, Андрей, ты знаешь, куда идти? Потому что я потерялась. Андрей такой, да, сейчас или налево, или направо. Все-таки было направо, и мы нашли дорогу в отель. Решила встать в 5 часов утра, чтобы посмотреть на вас по Пока делать, уже наступило 6. como é que você If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light to guide you. Find out what we're made of. We are called to help our friends in need. You can count on me like one, two, three, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like four, three, two, and you'll be there. Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh. Tossing and you're turning and you just can't fall asleep. I'll sing a song beside you. And if you ever forget how much you really mean to me, every day I will remind you. Oh, find out what we're made of. Call to help our friends in need. You can count on me like one, two, three, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like four, three, two, and you'll be there. Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh. are supposed to do all oh yeah Twins, I was a broken thing. Had a voice, had a voice, but I could not sing. You'd want me down. I struggled. Андрей упал на пол, так что не переживайте. Hey, mm -hmm. hey, yeah. I... Спасибо. На крыше отеля открываются потрясающие виды на океан и соседние острова. Мы полетали на дроне, и, глядя на эти красоты, захотели попасть на Лухарь остров. Но вот проблема в том, как туда попасть. И ты не можешь туда приплыть на каяке и высадиться без теста на COVID. Или можешь. Завтра посмотрим. Вот да, как стояли спокойно. Наслаждаются. Кокосовый сок вообще им отлично. поплавать если бы, скажешь, если бы если бы если бы нас никто не ждал дома мы на пляже. Там мы ребята романтический ужин, а вот там вдалеке видны гонки соседнего острова. Андрей, сколько до соседнего острова плыть? Ну до самой крайней точки максимум три с половиной километра на дроне можно сказать. Три с половиной километра? Ну где-то в начале там два с половиной, а до Мели даже 2 километра. Да и вот Андрей никак не может успокоиться то, что плать он считает, далеко можно доплыть до того острова, а съездить туда стоит 700 баксов. И он все время думает, были ли люди, которые с пошли на этот остров и не 700 баксов. Просто еще есть ветер и вейфсер, типа и там можно взять квадроцикл, ой, и каяк можно взять за 10 взять. баксов. Да, и тупой каяк 10 баксов или экскурсия за 700. Что с тобой будет? В центре водных развлечений можно взять каяк или водный скутер на прокат. Туда мы и отправимся. Ближайший остров находится недалеко, сразу за тюрьмой. откуда же там вода бирюзовый? На скутере как-то не вышло. Это все Андрей, он плохо давил на газ. Ладно, в реальности нам просто разрешили ездить только в поле зрения, либо с инструктором. острова совсем недалеко, кажется можно пешком перейти и помилить. но говорят водятся акулы и мы решили попробовать на каяке. Так, мы сюда сами приплыли. Да, Но показать нашу остров Сядь. На этом курсе будет резорт. А -а -а. ага, Ребать в ту сторону случайно. Посмотрите, вот, как классно. Песок, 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 песок. Что-то есть. О, уже даже посадили пальмы. Реально это пальмы посадили. Сейчас подойдем и снимем. Офигеть,

Мы все равно хотели попасть на настоящий резорт и вглядывались в картинки из рекламы экскурсий. Экскурсии предлагали поехать туда на несколько часов, но мы были не уверены в том, что этого хватит, чтобы все посмотреть и вообще насладиться. Поэтому мы забукали номер на две ночи на букинге. Ребята из нашего отеля с радостью согласились предоставить нам трансфер. Осталось дело за малым – узнать условия по ковиду. Я не знал, как связаться с Седним островом. Но, оказывается, на Седний остров можно было позвонить по стационарному телефону. Но я и позвонил, и во всем договорился. Тест на остров Алхуэль не требовали. Нужно лишь было пройти медикал чек. То есть, померить температуру и ответить на вопросы о том, как ты себя чувствуешь. И мы помчались на катере. А резорт... Resort... Алхуэлли мы случайно заснялись самолеты, когда прилетали на Мальдивы.